Короче говоря, мы на пляже. Да сколько же их можно ждать? Ай, господи. Пойду полежу, что ли. Наконец-то, сладкая, ты пришла. Привет! А где Настя? Да ее еще нет. Как всегда, опаздывает. Ну, что ж, будем ждать. Никуда я не опаздываю, вот и я. Ну вот и идеально. А теперь пойдемте в бассейн. Ура! Обожаю бассейны. Хочу туда. Туда, вот именно туда. Сладкая, подожди, а может мы сначала позагораем? Но логичнее сначала позагорать, а потом идти плавать. Нет, давайте сейчас пойдем плавать. Ну ладно уж, пойдем. Я первая. Весело, идите сюда. Пошли уж, она говорит, если она говорит весело. Аккуратно! Ну ладно, прости, пойдем без тебя плавать. Ай! Что? Без меня плавать никто не пойдет, ясно? Уи! Девочки пошли плавать. Плавали час, плавали 2, плавали 3 часа. И они устали и вышли на сушу. Да, весело, конечно. Да, я уже устала плавать. А как же я? По-вашему, я не устала? Мне кажется, уже вода стала аж холодной. Нет, просто тебе надоело плавать. И она из-за этого стала для тебя в душе холодной. Тогда я пошла вылазить. А вы, ребят, пойдете? Да, я, конечно, тоже пойду. А ты, сладкая, пойдешь? Да, наверное. Уи! Девочки пришли на сушу и будут пока что загорать. А мы посмотрим на них с самого-самого боку. Эх, как же хорошо загорать. Намного уж лучше, чем купаться в холодной воде. Но, девочки, уже не мямлите ж вы. А чего ж нам не мямлить? Ага, в такой холодной воде да заболеть запросто. Ой, да подумаешь, заболеете. Ничего от этого страшного не произойдет. Вот как раз произойдет. Да. Ой. Произойдет. Я уже не могу стоять в такой холодной воды. Ребят, советую вам, никогда не плавайте в холодной воде в такую жару. Честно. Или даже в холод. В жару позволительно. А мы продолжим. Ай, давайте, девочки, нормально загорать. Давайте. Что-то скучновато теперь так лежать. Я пойду, наверное, не знаю, что ли, хожу. Стоп. Это что? Кто-то за нами следил, да? Да. Мямли, идите сюда. Да. Что? А что это здесь за камера такая стоит? Я не понимаю. Откуда она взялась? Вы это видели вообще? Но, если честно, то это мы ее поставили. В смысле? А вот в прямом. И зачем же вы ее поставили? А для того, чтобы просто потом дома посмотреть, повеселиться над нами.
Ах так, ну теперь вы для меня не друзья. Пошла я с вами на море. Следите, они за мной решили. Эх, я же говорила, не надо этого ставить. Да, камера ты. Ты что наделала? Наша камера упала. И опять она упала. Блин, теперь она не настраивается. Ну, блин, ты просто молодец, сестра. А ты еще хуже. Знаешь ли, еще хуже. Все, ты для меня не сестра. Пока. Да уж. Съездили на море. Осталась без подруги и без сестры. Ой. Ребята, не делайте так никогда. Ни с кем, ни за что, нигде. Короче говоря, мы съездили на море.